अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है, Всемогущий Аллах говорит в священном Коране о любви к Аллаху, которая постепенно приводит к любви к любимым Всевышним Аллахом, которые всегда стремятся обрести довольство и любовь Аллаха. Об этом и говорит сура Аль-Бакара, аят 166. Но те, которые уверовали, сильнее в любви к Аллаху. В одном из хадисов также говорится, что в судный день не будет никакой тени, кроме тени милосердия Всевышнего Аллаха. И под этой тенью из 4 людей будут 2 людей, которые любят друг друга только ради Аллаха. То есть они любят друг друга только из-за своей сильной любви к всемогущему Аллаху. Если Всевышний Аллах награждает верующих за их любовь друг к другу ради Аллаха такой наградой, то какой же наградой Он награждает их за любовь к посланнику Аллаха? Это даже представить себе невозможно, говорит Хазур. Ведь конечной целью всех видов любви и самой страстной любви является Всевышний Аллах. Насколько же счастливы те верующие, которые застают время посланников и могут сами выразить свою любовь и преданность им. Наши предки тоже относятся к числу людей, которым посчастливилось жить во время обетованного Мессии Махди, мир ему, и они смогли выразить свою любовь и преданность этому посланнику Аллаха. Они выразили свою любовь к нему непосредственно, ему самому, и в ответ также получали его любовь
и доброту. ये नमूने दिखाने का मौका हम में से बास के बाप दादा को भी मिला, आबा व अजदाद को भी मिला, जिन्होंने Сейчас, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я приведу некоторые повествования, переданные уважаемыми людьми, которые сами касались благословенной руки обетованного Мессии Махди, мир ему, и получили изобилие благодати. और शफ़क़त से हिस्सा लेने वाले बने। इस वक्त मैं ऐसे ही चंद बुजुर्गों की रवायात और वाक़यात का जिक्र करूँगा। क्या ही बाबरकत वजूद थे वो जिन्होंने Первое повествование передал нам Хазрат Вали Дат Хан Сахиб, да будет доволен им Аллах, который был родом из Раджастана, то есть из народа раджпутов. इसमें से पहली रिवायत Его отца звали Малик Хан Сахиб, и он был родом из города Марара, округа Наравал. Хазрат Вали Дат Хан Сахиб дал обет верности обетованному Мессии в декабре 1907 года во время Джальсы Салана, то есть ежегодного собрания Ахмадийской мусульманской общины. मैंने दिसंबर 1907 में जलसा सालाना पर हज़रत Он рассказывает: «Я приехал в Кадьян ночью за один день до начала Джальсы Саланы. Утром я увидел большую толпу людей, собравшихся вокруг мечети. Я был в Кадьяне впервые и, стоя на другой улице, молился в следующих словах. सुबह जब हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने घर से बाहर О, милосердный Бог, если Хазур пойдет по этой улице, по которой я стою, то пусть я буду первым, кому он пожмет руку». मैं चूंकि नौवारत था, मैं दूसरी И вдруг я вижу, что обетованный Мессии Махди, мир ему, вместе со своим हजूर इस गली से तशरीफ ले आवे। обещанным сыном, Хазратом Мирза Башрудином Махмуд Ахмадом, идут по улице, на которой я там стою. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Я словно увидел солнце, вышедшее из-за туч, и первым подбежал к нему, то есть к обетованному Мессии, мир ему, и пожал его руку. इसी रास्ते से तशरीफ ले आए हैं। Потом он пошел по улице Ария-Базар и повернул обратно от северной части сада Наваб Мухаммад Али Сахиба, и, дойдя до мечети Нур и до медресе Ахмадия, я точно не помню, обетованный Мессия, мир ему, сел, и рядом с ним сели его сподвижники. मुझे याद पड़ता है कि नवाब मोहम्मद अली खान А уважаемый покойный мир Хамид Сиалкати начал читать свои религиозные поэмы. गालिबन मस्जिद नूर या मदरसा अहमदिया का मगरबी हद है, वहाँ हजूर Второе повествование передал уважаемый Хазрат Мадад Хан Сахиб, который был инспектором Байтуль-Мал Кадьяна. अपनी बनाई हुई सुनाई। Он был сыном уважаемого Раджи Фатха Мухаммад Хана Сахиба из города Гахи-Парас в Кашмире. साहब रज़ियल्लाहु अन्हु Он отдал обет верности в 1896 году, а сам увидел обетованного Мессии Махди, мир ему, в 1904 году. यारीपुरा रियासत कश्मीर के रहने वाले थे Он рассказывает, что однажды, во время месяца Рамадан, और 1904 में он захотел держать пост в Кадьяне и там же принять участие в праздничной молитве. कहते हैं कि एक दफ़ा मुझे अपने वतन में После этого он хотел пойти на государственную службу в звании младшего офицера. कि इस दफ़ा कादियान में जाकर रोज़े रखूं। По его словам, он захотел пойти в Кадьян, чтобы увидеть благословенное лицо обетованного Мессии Махди, мир ему, и еще раз дать непосредственно ему обет верности, потому что впервые он дал обет верности в 1896 году посредством письма. तो कहते हैं कि मेरी उस वक्त हर चंद Это сильное желание поехать в Кадьян и дать обет верности, присягу обетованному Мессии Махди, мир ему, у него возникло из-за того, что он уходил служить в армию, и только Аллаху было известно, будет ли у него еще хоть одна возможность увидеть лично обетованного Мессии Махди, мир ему. की थी। И с этими мыслями он пришел в Кадьян, и когда он увидел благословенное лицо обетованного Мессии Махди, мир ему, в его сердце появилась мысль, что если ему даже отдадут в управление весь Кашмир, он не сможет уйти из Кадьяна. Он пишет: हो जरूर इस मौका
हजूर का दीदार किया। Какая-то невидимая сила настолько сильно притягивала меня к обетованному Мессии, мир ему, что я не мог уйти обратно. После того, как я увидел его благословенное лицо, я забыл обо всем, и мне было очень трудно уйти из Кадиана. И в моем сердце появилась мысль, что если в каком-то другом месте у меня будет доход даже в 1000 рупий, но я не смогу видеть там это благословенное лицо, излучающее свет. Мне это место не нужно, и после этого я отказался от мысли вернуться обратно. И я думал о том, что если сегодня или завтра я умру, то обетованный Мессия Махди, мир ему, сам прочитает по мне поминальную молитву джаназа, и это порадует Всевышнего Аллаха, и я обрету успех. И я твердо решил остаться в Кадиане. У меня была привычка каждый день передавать Хазуру, обетованному Мессии, мир ему, записку с просьбой молиться за меня. Но при этом у меня были опасения, что, возможно, своими записками с просьбой молиться за меня я беспокою его и мешаю ему. Но я ошибался, потому что однажды Хазур письменно ответил мне: у вас есть очень хорошая привычка напоминать мне о том, чтобы я молился за вас. И я молюсь и буду молиться за вас, иншаллах, если Аллаху будет угодно. Пусть же Всевышний Аллах дарует вам успех в этом мире и в мире будущем. И пусть Всевышний Аллах промыслит так, чтобы вы женились. Продолжайте мне напоминать о том, чтобы я молился за вас. Этим вы очень радуете меня. Писал ему сам обетованный Мессии Махди, мир ему. Рассказчик далее пишет: я показал это письмо Хазура, обетованного Мессии, мир ему, шейх Гулам Ахмад Сахибу, и сказал ему, что я никогда даже не намекал ему, Хазуру, о своей женитьбе. Шейх Сахиб рассмеялся и сказал, что скоро ты женишься, потому что слова Хазура, обетованного Мессии, Махди, мир ему, не бывают пустыми. Поэтому готовьтесь к свадьбе. И Всевышний Аллах свидетель, что через 2 месяца после того, как обетованный Мессия Махди написал мне о моей женитьбе, я действительно женился. Хазур, обетованный Мессия Махди, мир ему, принимал участие в организации моей свадьбы дважды, в то время как обычно мало кто проявляет заботу о приехавшем, подобно мне, человеке, приехавшем из другого места. इससे पहले मेरी कोई भी किसी जगह शादी नहीं हुई थी। मेरी 2 शादियां हुजूर ने कराई थी, वरना मुझ जैसे परदेसी को कौन पूछता था। ये मेरे हुजूर की खास मेहरबानी और नजर करम थी। Это было особой милостью обетованного Мессии, мир ему, ко мне. И это при том, кто был я и кто он. Следующее повествование передал Мухаммад Прель, учитель из города Камальдера, провинции Синд. Он пишет: «Я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, Он один и нет у Него сотоварищей. И я свидетельствую, что Мухаммад Его раб и Его посланник». По благословению Аллаха, этот смиренный раб Аллаха дал обет верности борцу Аллаха в одеяниях пророков, то есть обетованному Мессии Махди, мир ему, в июле 1905 года. В то время мечеть Мубарак была еще очень небольшой, маленькой. В каждом ряду могло сидеть 4 или 5 человек, а в июле было очень жарко. И когда обетованный Мессия Махди, мир ему, был в мечети, я обмахивал его веером. Офис Маулви Мухаммад Али Сахиба находился на 2-м этаже мечети, и однажды Мухаммад Маулви Али Сахиб хотел что-то сказать Хазуру, обетованному Мессии, мир ему, и для этого хотел подсесть к нему. А в это время я, смиренный раб Аллаха, сидел перед Хазуром, обетованным Мессией, соприкасаясь с ним коленями и обмахивая его веером. Маулви Мухаммад Али Сахиб указал на меня одному человеку, чтобы он передал мне,
чтобы я отошел от обетованного Мессии Махди, мир ему. Но я, увидев его жест, и хотел отойти. Однако обетованный Мессия Махди, мир ему, положив свою руку на мое колено, сказал: «Не уходи, продолжай сидеть так, как ты сидишь». И таким образом я продолжал сидеть и обмахивать веером обетованного Мессию, мир ему. А Маулви Сахиб, который сказал обетованному Мессии то, что хотел сказать, действительно сделал это, а обетованный Мессия Махди, мир ему, ответил ему. Маулви Сахиб записал его ответ и удалился. В то время я не придал этому случаю особого значения. Но сейчас я с удовольствием вспоминаю этот случай. Я простой человек и даже не очень хорошо знаю язык урду, а Мухаммад Али Сахиб получил прекрасное образование и является очень знающим человеком. Но в глазах пророка Аллаха все люди равны. И я, смиренный раб Аллаха, находился в Кадиане 15 дней, как приходил в мечеть, чтобы видеть благословенное лицо обетованного Мессии, мир ему. И когда этот смиренный раб Божий видел, как он, обетованный Мессией Махди, выходил после омовения, то ему показалось, что капли воды, которые падали с его волос, доходящих ему до плеч, были похожи на жемчуг. И этот смиренный раб Аллаха в течение 15 дней ни разу не видел на его благословенном лице знака грусти или печали. И когда он приходил на собрание с людьми, его благословенное лицо всегда излучало свет. Следующее повествование от Чаудри Абдул-Хакима Сахиба, сына Чаудри Шарфуддина Сахиба из района Вазирабад, округа Гуджравала. Он рассказывает: это было летом 1902 года. Я работал диспетчером на железнодорожном вокзале города Мултан. В то время мыслями я был близок к общине Ахли Хадис. Я учился Корану у братьев Абдул-Джавара и Абдул-Гафара, у которых был книжный магазин у форта города Мултана. Я случайно встретился с Маулви Бадруддином, который был мусульманином Ахмади и директором частной школы. Он дал мне газету «Аль-Хаким». На первой странице этой газеты был заголовок «Новые откровения Всевышнего Аллаха и священные слова имама времени». После того, как я прочитал эту газету, у меня в сердце возникла любовь и тяга к обетованному Мессии, мир ему. И по благословению Аллаха, несмотря на то, что богословы Ахли Хадис всячески отговаривали меня и хотели ввести в заблуждение, спустя какое-то время я принял Ахмадият. Сразу после этого Маулви Бадруддин Сахиб посоветовал мне поехать в Кадиан. И вместе со мной в Кадиан хотел поехать один богослов общины Ахли Хадис, который был лучшим учеником султана Махмуд Сахиба. Я был бедный человек и получал 15 рупий в месяц. У меня не было права еще на бесплатный проезд по железной дороге. Мы вместе с моим попутчиком купили билеты до Амритсара, потому что у нас не хватило денег до Батала, то есть города недалеко от Кадиана. Когда мы приехали в Амритсар, у нас было всего 8 песо мелких денег. Мы купили 2 билета по 2 песо и сели на поезд. В дороге наши билеты проверил контролер, но, посмотрев на наши билеты, он как-то сказал: окей, пройдет. И когда мы выходили из поезда, наши билеты тоже проверяли, но снова ничего не сказали. В дороге мы постоянно молились: о Аллах, мы с благими намерениями едем туда, охрани же нас от всякого позора и унижения. И по этим дешевым билетам мы доехали до цели своего путешествия. И это было первым знамением, которое нам было дадено. У нас не было намерения никого обманывать и ехать зайцами, но они были вынуждены купить такие билеты, у них были действительно хорошие намерения. Из Баталы до Кадиана они дошли пешком. И когда вошли в мечеть Мубарак, в это же время туда вошел обетованный Мессия Махди, мир ему. Мой попутчик, продолжает рассказчик, который был богословом общины Ахли Хадис, начал беседу с обетованной Мессией с вопросом: если у нас для наставления есть Коран и Хадисы, то зачем надо давать вам баят, то есть присягу верности? Обетованный Мессия Махди, мир ему, встал и начал подробно отвечать на этот вопрос. Еще до того, как он закончил свой ответ, этот богослов из общины Ахли Хадис сказал, что он удовлетворен его ответом и готов дать ему обет верности.
Обетованный Мессия Махди, мир ему, ответил: не торопитесь и внимательно все изучите, чтобы получить ответы на все вопросы и получить полное удовлетворение для вашего разума и вашего сердца. После того, как Хазур, обетованный Мессия, закончил, Маулви Абдуль-Карим Сахиб сказал, что относительно этого вопроса уже все написано в газетах, но люди, не читая газет, приходят в Кадьян и беспокоят Хазура, обетованного Мессии. Но обетованный Мессия и Махди, мир ему, Хазур, сказал: Маулви Сахиб, я отвечаю на эти вопросы, а почему-то беспокоитесь вы. Обетованный Мессия, мир ему, всем, кто задавал ему вопросы, отвечал очень мягко и с улыбкой. Следующее повествование также от Чаудри Абдул-Хаким Сахиба. Он рассказывает: в тот вечер, когда я дал обет верности, после того, как обетованный Мессия, мир ему, ушел из мечети, я был у Маулви Хаким Нуруддин Сахиба, впоследствии первого халифа обетованного Мессии, который жил на втором этаже мечети в маленькой комнате. В ней стояла маленькая деревянная кровать, переплетенная веревкой. Я провел у него много времени и получил ответы на все вопросы, но в памяти у меня остались следующие слова Хакима Нуруддина Сахиба. चौधरी अब्दुल हकीम साहब वल चौधरी शरफुद्दीन साहब गाखर चीमा तहसील वजीराबाद जिला गुजरांवाला लिखते हैं कि जिस शाम को मैंने बैत की हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले जाने के बाद Хаким Нуруддин Сахиб сказал мне: противники говорят, что я пришел в Кадьян только ради того, чтобы зарабатывать деньги. В материальном же плане я получил только эту кровать, лежа на которой половина моего тела находится, висит в воздухе. Я пришел сюда только для того, чтобы обрести Аллаха. Я обрел его. Я обрел Аллаха, дав обет верности обетованного Мессии, мир ему. У обетованного Мессии Махди, мир ему, есть такое стихотворение: «Как было бы радостно, если бы в сердце каждого человека появилась страсть, подобная страсти Нуруддина. Это будет только тогда, когда в сердце каждого человека появится убежденность в истинности притязаний обетованного Мессии. Тот, кто будет обладать такой убежденностью, получит такой же духовный статус, какой получил Мавлана Нуруддин Сахиб, впоследствии первый халиф обетованного Мессии, мир ему». जिसकी वजह से हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने शेर में हज़रत खलीफा अव्वल की तारीफ इस तरह की हुई है कि चे खुशबूदे अगर हर यक ज़े उम्मत नूर दी बूदे हमें बूदे अगर हर दिल पुरज़ नूर यकीन बूदे. Следующее повествование от Хазрата Амида Хусейна Хана Сахиба, сына Мухаммада Хусейна Хана Сахиба из города Мурадабад. Он рассказывает: сначала я работал в городе Аликхар, потом меня перевели в город Мират. Спустя некоторое время туда же перевели работать уважаемого Зульфикара Али Хан Сахиба. Он был инспектором водных ресурсов. Он был мусульманин Ахмадии, в его доме часто проходили религиозные собрания. Шейх Абдур-Рашид Сахиб, землевладелец из Махалли Ранг Саз Садр Базара города Мират, и Молви Абдур-Рахим Хан Сахиб стали приходить к нему в дом. Сам я учился в колледже города Аликхар у Молви Абдур-Рахим Хан Сахиба, я очень уважал его и любил, и поэтому я тоже приходил в дом Зульфикара Али Хан Сахиба, мусульманина Ахмади. Я сказал ему, что очень люблю читать книги, и он дал мне несколько книг, среди которых была книга «Баракату Дуа», то есть «Благословение молитвы». Я начал читать эти книги. Однажды мы пришли в дом Маулви Мухаммад Ахсан Имран Хан Сахиба, где должна была состояться религиозная дискуссия на теме смерти Иисуса, мир ему. Но она не состоялась из-за порочности людей города Мират. Однако мы смогли прослушать доклад покойного Маулви Мухаммад Ахсан Сахиба. Об этом событии подробно написано в одной из газет. После этого у меня появилось сильное желание встретиться с обетованным Мессией и мир ему. Я попросил Зульфикара Али Хан Сахиба сообщить мне о том, когда обетованный Мессия, мир ему, будет неподалеку от города Мират, чтобы я мог встретиться и увидеть этого великого человека. Я очень сильно желал его увидеть, и думал, что если не увижу его, то это будет большим несчастьем для меня. В то время у меня еще не было мысли о присяге верности Баяти. В 1904 году произошло землетрясение, и люди говорили, что об этом землетрясении заранее пророчествовал обетованный Мессия, мир ему.
После этого однажды хан Сахиб сказал, что обетованный Мессия, мир ему, приезжает в Дели, и он хочет сам поехать туда, и предложил мне поехать с ним. И мы действительно поехали с ним в Дели на поезде, который прибыл в Дели в 12 часов или в час дня. Обетованный Мессия, мир ему, остановился в большом доме Алиф-хан Сахиба, который расположен в Махалле Чонли-Кабар. Обетованный Мессия расположился на втором этаже, а его сподвижники на первом этаже. Когда мы вошли в дом, я увидел Ахсан Сахиба, моего знакомого из Мирата. Мы сели и начали беседовать. А хан Сахиб в это время находился на открытой террасе. Потом он позвал меня к себе, и я сел рядом с ним на деревянную кровать. Рядом находилась лестница, по которой обетованный Мессия, мир ему, поднимался на второй этаж. Я сидел спиной к этой лестнице. कहते मैंने हमाद की जाहिर कर दी और फिर हम दिल्ली चले गए दिल्ली में हज़रत अब्दुल्लाह के आम Таким образом, я не смог увидеть обетованного Мессии Махди, мир ему, когда он спустился вниз и сел рядом со мной на кровать. Кто-то сказал, что Хазрат Сахиб пришел. Я испугался и хотел встать, но он мягко сказал мне: «Сиди». Я не помню, пишет повествующий, взял ли он при этом свою руку, мою руку, или просто сказал мне: «Сиди». Когда все узнали, что пришел обетованный Мессия, мир ему, все в дому пришло в движение. Я помню, что хан Сахиб сказал Хазуру обетованного Мессии, мир ему, что я приехал из города Мират. Потом, после разговора, мы прочитали молитвы Зухр и Аср. А после молитвы Хазур обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Тот, кто хочет дать мне обет верности, пусть выйдет вперед». И один из сподвижников повторил эти слова громким голосом. Многие люди вышли вперед, а я остался позади. Потом Хазур обетованный Мессии Махди, мир ему, сказал: «Тот, кто не может дотянуться до моей руки, пусть положит свою руку на плечо находящегося перед ним человека, и повторяйте за мной то, что я говорю». В это время, продолжает рассказчик, я сидел сзади и не положил руку на плечо стоящего передо мной человека, потому что у меня не было самого намерения давать обет верности. Но когда Хазрат Сахиб, обетованный Мессия, мир ему, начал принимать баят, моя рука невольно поднялась, и я положил ее на плечо находящегося передо мной человека и стал повторять слова баята, присяги верности. Я хорошо помню, что моя рука поднялась сама по себе, а не потому, что я этого хотел. И когда святой Хазрат, обетованный Мессии Махди, мир ему, произносил слова: «О, владыка мой Аллах, воистину я причинил вред своей душе», и потом объяснил значение этих слов на языке урду и сказал всем повторить эти слова, я, вспоминая свои грехи, разрыдался, что очень сильно всех удивило. Я был в таком состоянии, что даже потерял сознание. А потом хан Сахиб мне рассказал, что обетованный Мессия Махди, мир ему, попросил принести воды и, произнося слова молитвы, побрызгал на меня этой водой. Я помню, пока я находился в бессознательном состоянии, я видел разноцветные столпы света, тянущиеся с земли до неба. Меня усадили на земле, и в то время, как я сидел, у меня без остановки текли слезы. В результате прошедшего со мной духовного преображения из моих глаз часто текли слезы, и это продолжалось и после того, как я вернулся в город Мират. Хан Сахиб оформил на мое имя подписку на газету «Бадр» и журнал «Обозрение религии».
В газете «Бадр» печатались откровения святого Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Я очень любил эти откровения, и мое сердце всегда желало узнать первым о новых откровениях. Потом я стал регулярно ездить на Джессу Салана, в Кадиан, Даруляман, то есть Дор мира, и писать письма обетованному Мессии, мир ему, с просьбой молиться за меня. У меня долгое время хранилось письмо, которое обетованный Мессией Махди, мир ему, написал своей благословенной рукой. Но сейчас оно, к сожалению, затерялось. इस कदर हालत मुतगय्यर हो गई नहीं कि मैं नीर उठाकर भी बार बार रोता था। फिर खान साहब मसूफ ने मेरे नाम बदर और रिव्यू जारी करा दिया और बदर में हज़रत अक़दस की वही मुक़द्दस शाया होती थी। उससे बहुत मोहब्बत हो गई। Следующее повествование, говорит Хазур, от Хазрата строителя Аладита, Кацина Садр Дин Сахиба, да будет доволен им Аллах, из города Бамбри, округа Гурдашпур. В 1894 году он дал обет верности, и в том же году увидел обетованного Мессии Махди, мир ему. Он рассказывает: имя моего учителя, который научил меня чтению Корана, было Мехрулла. И он часто говорил мне, что имам Махди скоро появится, и когда он появится, дай ему обет верности. И когда я услышал, что в Кадиане появился обетованный Мессия Махди, мир ему, я дал ему обет верности. Мой обет и обет моего брата Рахматуллы, обетованный Мессией Махди, мир ему, принял своей благословенной рукой. Каждую пятницу я приходил из Бамбри в Кадиан, чтобы молиться вместе с обетованным Мессией. Хазрат Сахиб говорил мне: если к тебе придут мои друзья, то окажи им гостеприимство. К нам часто приходил учитель Абдурахман Сахиб из Бамбри, иногда муфти Фазл Рахман. Я часто слышал, что Хазур, обетованный Мессия, мир ему, говорил, что наша община истинная, и она никогда не потерпит поражения. Ложь может иметь успех несколько дней, но в конце концов она всегда побеждает истина. Однажды летом у обетованного Мессии в гостях было несколько землевладельцев. И я слышал, как обетованный Мессия Махди, мир ему, в 8 утра спросил у повара, есть ли что-нибудь из еды. Повар сказал, что осталось несколько вчерашних лепешек. Обетованный Мессия Махди, мир ему, сказал: ничего, принеси хоть их. И обетованный Мессия, мир ему, вместе с гостями отведали этих лепешек. В тот день они, кажется, собирались возвращаться в свою деревню Отвал. Обетованный Мессия, мир ему, говорил, что есть ранее приготовленную пищу, это тоже сунна. Хазрат Мирза Бахш Сахиб, да будет доволен им Аллах, сын Миан Шарафуддин Сахиба, портного из Махалли Ахмадпура, города Абади, округа Гуджравала, в своем повествовании пишет: я, смиренный раб Аллаха, дал обет верности в 1997 или 1998 году, но ничего не сказал об этом своему отцу. После того, как отец узнал об этом, он выгнал меня из дому. Уповая на Всевышнего Аллаха, он арендовал помещение и открыл мастерскую по пошиву одежды и пишет: у меня были финансовые трудности, но мое сердце радовалось. И у меня было большое желание сшить одежду для обетованного Мессии, мир ему, и подарить ему. И я сам купил материал и сшил из белой ткани шальвар-камис, чалму из муслина и пальто из черной ткани. Я попросил у кого-то денег на проезд и поехал в Кадиан с намерением подарить эти вещи Хазуру, обетованному Мессии, мир ему. В следующий день была пятница. Я думал о том, что сегодня, если приеду в Кадиан, вручу эту скромную одежду обетованному Мессии, мир ему, то, может быть, завтра на пятничную молитву он наденет ее, и это порадует сердце бедного человека. दस्तार मलमल की खरीद कर अपने हाथ से सीकर पोशाक तैयार कर ली और कादियान शरीफ का। С этими мыслями я дошел до магазина Кази Зияуддин Сахиба и поделился с ним желанием своего сердца. Он сказал: хорошо, я отведу тебя к Хазуру, обетованному Мессии, мир ему. Он отвел меня к обетованному Мессии Махди, мир ему, и я увидел, что тот, сидя на кровати, что-то пишет, а Хваджа Гамалуддин сидит на циновке рядом с ним. Мы тоже присели на эту циновку.
Хваджа Камуддин спросил, с какой целью вы пришли, и Кази Сахиб рассказал ему о моем желании. Хваджа Сахиб помолчал некоторое время, а потом, обратившись ко мне, спросил, вы хотите, чтобы я сказал о вашем желании Хазуру обетованного Мессии? Я ответил, что это будет ваша милость. Он взял одежду, которую я принес, и, вручив ее Хазуру обетованного Мессии, сказал, что у этого юноши есть желание, чтобы вы провели пятничную молитву, одев эту одежду. Хазур встал и стал примеривать эту одежду. Когда он примеривал пальто, я сказал ему, оно вам узко, если вы отдадите мне его, я сделаю его шире. Он дал мне его, и я быстро дошел до одной мастерской и расширил пальто. После этого я быстро вернулся к Хазуру и снова померил его. Он снова померил его, и оно оказалось недостаточно широко. Хазур с трудом застегнул пуговицы и ни слова не сказал о том, что это простой и скромный для подарка для такого человека, как он. Имя следующего повествователя, рассказчика, учителя Халилур Рахман Сахиб из Джамбары, штат Джамму и Кашмир. Он был сыном Маулви Калим Сахиба. Он вышел на пенсию в 1929 году и переехал в Кадиан. Он рассказывает, что в 1907 году во время Джильса Салана, ежегодного съезда, когда обетованный Мессия, мир ему, пришел в мечеть Акса, эта мечеть была заполнена до предела. Вместе с ним пришел доктор Мирза Якуб Бек Сахиб, у которого под мышкой был молитвенный коврик. Обетованный Мессия Махди, мир ему, сказал, уберите обувь и постелите молитвенный коврик. Во время молитвы слева от обетованного Мессии, мир ему, стоял доктор Сахиб, а справа от него стоял я, пишет повествующий. Альхамдулилля, альхамдулилля, хвала Аллаху, хвала Аллаху. В этот день Хазур обетованный Мессия, мир ему, выступал на Джильса Салана заключительным словом. Его выступление было последним. До его выступления было несколько докладов, которые в общей сложности продолжались 5 часов. Но я, говорит повествующий, не слышал этих докладов, а не отрываясь смотрел на благословенное лицо обетованного Мессии, мир ему. И от переполнявших меня чувств и сильной любви к нему из моих глаз не переставая текли слезы. Слава Аллаху! Альхамдулилля! Через 5 часов обетованный Мессия, мир ему, взошел на кафедру и дал прекрасное толкование суры Аль-Фатиха, которое произвело на всех очень сильное впечатление. Сегодня, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Махмад, из-за снегопада в Лондоне было много пробок, и поэтому я опоздал, хотя и вышел пораньше. После того, как началась пятничная проповедь, вышло солнце, поэтому проявите терпение, потому что сегодняшняя проповедь по протяженности будет такой, как будет обычно, или немного длиннее. बर्फ पड़ने की वजह से ट्रैफिक ज़्यादा था इसलिए लेट हो गया हालांकि निकला भी पहले था लेकिन जुमा Следующее повествование передал нам Хазрат Гулам Расуль Сахиб, да будет доволен им Аллах, из Чангрии, из района Пасрур, округа Сиалкот. Этот рассказчик говорит: я смиренный раб Аллаха из числа сподвижников обетованного Мессии, мир ему. Он принял мою присягу, мой баят, своей благословенной рукой в 1901 или 1902 году. И после этого я прожил у Хазура обетованного Мессии Махди, мир ему, целую неделю. Когда после молитвы Магриб мы сидели вместе с ним в мечети, мы в знак уважения слегка массировали его ноги, и он не запрещал нам делать этого. У него было такое благословенное лицо, что, глядя на его все сомнения, которые высказывали богословы в адрес обетованного Мессии, мир ему,
просто устранялись. Я слышал, говорит повествующий, что лицо имама Махди будет сиять подобно звезде, и я видел это лицо именно таким. А после того, как я увидел его благословенное, излучающее свет лицо, все мои сомнения отсеялись. Когда Карам-Дин подал в суд на обетованного Мессии, мир ему, и это дело слушалось в магистрате судьей по имени Чондулал, и противник обетованного Мессии, мир ему, кричали о том, что он обязательно будет заключен в тюрьму. Обетованный Мессия Махди, мир ему, в ответ на это сказал: люди распускают слухи о том, что я буду заключен в тюрьму. Но наш Аллах говорит: я дарую тебе победу, подобную победе первых мусульман при Бадре. Эти слова произвели на меня, пишет повествующий, такое сильное впечатление, что в моих ушах до сих пор звучат эти слова. Имя следующего повествующего — Хазрат Рахматуллах Ахмади Сахиб, пенсионер из Сангрура. Он пишет: меня зовут Рахматуллах, сын Маулви Мухаммад Амир Шах Курейши из поселка Бирми, округа Лудиана. Всевышний Аллах дал мне возможность быть с обетованным Мессией, мир ему, и стать его последователем и одним из слуг. Насколько же высок он и насколько низок я. Обетованный Мессией, мир ему, несколько месяцев жил в городе Лудиана, а мне было тогда около 18 лет. И я был студентом и часто был у обетованного Мессии, мир ему. Когда увидел его благословенное лицо, излучающее свет, то мое сердце сказало мне, что такое лицо не может быть лицом лжеца. Однако богословы, муллы, всегда старались зародить в моем сердце сомнения. В это время в Лудиане проходили дебаты между обетованным Мессией, мир ему, и Маулви Мухаммад Хусейном Баталви, и я присутствовал на этих дебатах. И Всевышний Аллах для моего наставления даровал мне первые и вторые части книги обетованного Мессии из Аллаха и Аухам, «Избавление от сомнений», которая вся исполнена света и наставлений. Всевышний Аллах свидетель, что я часто, читая эту книгу, не спал целыми ночами, и, рыдая перед Всевышним Аллахом, спрашивал его: «О Аллах, почему богословы оставляют этот благородный Коран?» Всевышний Аллах сделал так, что в моей груди горит огонь страстной любви к обетованному Мессии, мир ему. И я написал письмо Маулви Рашиду Ахмад Гандохи Сахиба о том, что обетованный Мессия, мир ему, посредством 30 аятов Корана доказывает, что Иисус, мир ему, умер естественной смертью. А вы, пожалуйста, написал я, назовите мне те хадисы, которые доказывают, что Иисус, мир ему, жив на небесах. И если сможете, то пришлите мне свое опровержение этих 30 аятов священного Корана, которые свидетельствуют о смерти Иисуса, мир ему, и я опубликую ваш ответ в газетах. Я получил ответ, который сводился к тому, что относительно жизни и смерти Иисуса, мир ему, не надо говорить с Мирзой Сахибом, то есть с обетованным Мессией, мир ему, или его последователями. Потому что большинство аятов Корана, относящихся к Иисусу, мир ему, говорят о его смерти. Пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад поясняет: не большинство аятов, а все эти аяты свидетельствуют о смерти Иисуса, мир ему. Далее, в письменном ответе Маулви Рашид Ахмад Гандохи Сахиба говорилось: эта тема очень спорная. Если вы хотите подискутировать с обетованным Мессией Мирзой Сахибом, то дискутируйте о том, как он стал обетованным Мессией. Рассказчик продолжает: я в своем ответе сказал ему, что если Иисус, мир ему, умер, то Мирза Сахиб правдив в своем притязании. Он же написал мне, что на меня оказывает влияние Мирза Сахиб, и он будет молиться за меня. Я же написал ему в ответ: молитесь за себя самого. В конце концов, я приник к порогу Всевышнего Аллаха, и мое сердце растворилось в любви к Аллаху, я словно прикоснулся к трону Всевышнего Аллаха. И я молился ему со словами: «О Аллах, мне нужно только Твое удовольствие, ради Тебя я готов пожертвовать всяким уважением и готов принять любое унижение. Прояви же ко мне свое милосердие». Спустя некоторое время, клянусь Всевышним Аллахом, в деснице которого находится моя жизнь, 25 декабря 1893 года в 4 часа утра я видел во сне святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Детали этого сна следующие. Я совершал омовение как бы для молитвы Асра, и кто-то сказал мне: пришел арабский посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и он будет жить в нашей стране.
Я спросил его, где же он? И мне сказали, указав на какие-то многочисленные шатры. Все эти шатры принадлежат ему. После этого я быстро прочитал молитву и пошел туда в своем сновидении. Там я увидел святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сидящим в окружении нескольких своих сподвижников. Я сказал ему «Салам алейкум», пожал ему руки и с большим уважением и почтением сел рядом с ним. Он говорил на арабском языке, и по вере своих возможностей я понимал то, о чем он говорил. Потом же он заговорил в моем сне на языке урду и сказал «Не отрицайте меня» и еще что-то. Я сказал, веруем в тебя и свидетельствуем о том, что являешься посланником, а посланник Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Я с удивлением подумал, о Аллах, это мусульманская деревня, но почему рядом с посланником Аллаха мир и благословение Аллаха да пребывают с ним? Только несколько человек, хотя сегодня это самое время, когда мусульмане должны пожертвовать всем ради ислама. मुझे महफूज ही नहीं रखा बल्कि इस नुकसान से बढ़कर इनाम अनायत किया और मेरे वालिद और मेरे भाई और करीबी रिश्तेदार अहमदी हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। И мне показалось, что было время самого первого начала ислама. Мне сказали, что Хазур будет жить в этой стране, но сейчас он уходит из нее. Я со слезами на глазах обратился к нему со словами: «О, Хазур, вы уходите, как я могу встретиться с вами?» Хазур, положив свою благословенную руку на мое плечо, сказал: «Не беспокойся, мы сами встретимся с тобой». Далее повествующий говорит: «Я понял свой сон так, что Хазрат Мирза Сахиб и есть тот самый арабский посланник, которого я видел во сне. Аллах внушил мне это понимание, и после этого я написал ему письмо с обетом верности. 27 декабря 1898 года я приехал в Кадиан, и после молитвы Магриб дал обет верности обетованному Мессии, мир ему. Всевышний Аллах даровал мне такую стойкость в вере, что ничто не могло поколебать меня, и эта стойкость в вере появилась у меня потому, что я часто бывал у обетованного Мессии, мир его, и могу гордиться тем, что был одним из тех, кто имел возможность массировать его благословенные ноги. После принятия Ахмадията, несмотря на многие испытания, Всевышний Аллах не только уберег меня, но и даровал мне больше того, что я утратил. И мой отец, брат и другие близкие родственники тоже стали мусульманами Ахмади, и вся хвала надлежит Аллаху». Имя следующего рассказчика Хазрат Маули Фатхи Али Ахмади Мунши Фазиль Сахиб из Далмиаль, округа Джехлам. Он рассказывает: «В 1904 году я вместе со своей семьей дал обет верности обетованному Мессии, мир ему. И пока он был жив, я ежегодно приезжал в Кадиан вместе со своей семьей. Мы составляли маленькую общину, состоящую из 5-7 человек, которая в числе других мусульман Ахмади находилась рядом с обетованным Мессией и была вознаграждена милостью слышать его слова. Несколько раз мы просили его молиться за нас. В то время мечеть в Кадиане была очень маленькая, и в одном ряду могло молиться всего 5-6 человек. Потом она была расширена. Однажды имам нашей мечети в Далмиале, Маулви Карам Дат Сахиб, сказал Хазуру: «Хазур, в нашей мечети есть один человек по имени имам Саид Джафар Шах Сахиб, и он является вашим последователем, но он участвует в молитвах мусульман не Ахмади, стоя за их имамами». Повествующий говорит: «Он так сильно верит в вас, что однажды он продиктовал мне письмо вам, в котором выразился так, что он является слугой собаки Хазура. Если он по своему невежеству и недопониманию совершал какие-то ошибки, то простите его, Хазур, обетованный Мессия, ради Аллаха». И Хазур, обетованный Мессия, ответил: «Если с тех пор, как он дал мне обет верности, он, желая богатства этого мира из-за страха перед другими, читает молитву или джаназа молитву за мусульманами не Ахмади, то когда же он верил в меня?» Пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Умахов поясняет в проповеди. То есть он читал молитву за теми людьми, которые отрицают обетованного Мессии и имама Махди, мир ему. «Вы не читаете за ним молитву», сказал обетованный Мессия, мир ему. Далее повествующий продолжает: «По указанию матери верующих я просил принести мне швейную машинку и сшил теплое пальто для Сахибзада Шариф Ахмад Сахима, которому было в то время 8-10 лет. Женщины Далмиаля обратились к обетованному Мессии со словами: «Мы проходим горными тропами в расстоянии в 10-11 миль, чтобы прийти на Джалсу, поэтому не можем брать свое постельное белье». Услышав это, обетованный Мессия, мир ему, сказал Хамид Али Сахибу: «Дайте постельное белье жителям Далмиала, и всегда так делайте».
Затем повествующий рассказывает об одном событии, свидетельствующем о терпении обетованного Мессии, мир ему. Он рассказывает: «Мой покойный сын Абдул-Азиз, который приходил со мной на Джельсу, и было ему в то время 7-8 лет, он красивым голосом пел религиозные песни обетованного Мессии, мир ему, на Джельсе, и у него в доме, и Хазур очень сильно любили его. Жители Далмиала часто передавали свои письма и заявления через моего сына. Однажды Мухаммад Али, сын Немата, написал Хазуру записку и попросил этого мальчика передать эту записку и попросил у Хазура разрешения вернуться домой. Это было утром после молитвы Фаджр. Обетованный Мессия, мир ему, как обычно в это время отдыхал на крыше с головой одеялом, лежал в своей кровати вместе со своими детьми. Мальчик был очень маленький, не знал того, какое уважение надо проявлять по отношению к Хазуру. Он вошел в дом Хазура и, подняв одеяло, передал ему записку и попросил у него разрешения за Мухаммада Али. Рассказчик говорит: «Да погибнут мои родители ради него, обетованного Мессии, Махди, мир ему». На его лице не появилось ни малейшего признака неудовольствия, он не сказал ни одного грубого слова этого мальчика, ласково ответив ему: «Хорошо, разрешаю». Вот такой высокой была его нравственность, которая восхищала всех людей. Когда у нас кто-то болел, мы всегда просили у Хазура лекарства для этого больного человека. Следующее повествование передал Хазрат Бахаваль Шах Сахиб, сын Шер Мухаммад Сахиба из Амбаллы. Он пишет: «То, как Всевышний Аллах устроил встречу меня, смиренного раба Аллаха, с обетованным Мессией имамом Махди, является удивительным событием. Я клянусь Всевышним Аллахом, который един, у которого нет сотоварищей, ложь перед которым является неверием и приводит в ад, я рассказываю, что у меня с детства была любовь к религии. Когда мне было 30 лет, я хотел сделать одно дело, и сделал его с незначительным отклонением от сунны. Против меня началось судебное преследование, которое длилось 3 года. В это время я прошел очень через большие трудности и испытания. И еще большим испытаниям были подвергнуты жители деревни, потому что они были причиной этого отклонения от сунны. С детства у меня было желание найти кого-то настоящего наставника. И я видел многих уважаемых людей, но ни один из них не удовлетворял моим требованиям. В конце концов, посредством Миан Имамуддин Сахиба из Чаклота, который был моим учителем и отцом Абдулхад Сахиба, который сейчас жив, но ушел от обетованного Мессии, мир ему. Миан Имамуддин Сахиб принял Ахмадият после того, как я принял Ахмадият. Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад поясняет, то есть сын не принял Ахмадията, а принял отец. Да благословит его Всевышний Аллах. Он часто рассказывал о приходе имама Махди, о том, что само время требует его прихода. И он говорил о том, что Мирза Сахиб, несомненно, правдивый имам. Люди говорят о нем плохо, но вы, сказал он, обращаясь ко мне и своему сыну Абдулхаку, никогда не говорите о нем плохо. Мы вместе с Абдулхад Сахибом учились в Дели у Маулви Назир Хусейн Сахиба. В это время к нему приехал Маулви Мухаммад Хусейн Баталви, который собирал подписи под фетвой о неверии против обетованного Мессии, мир ему. Я пробыл в Дели 6 или 7 месяцев, и после этого вернулся к своему учителю Имамуддин Сахибу в Чаклот, а Абдулхад Сахиб остался в Дели. Маулви Мухаммад Хусейн Баталви после Дели приехал в Чаклот и другие близлежащие села. Он специально пришел к Миан Имамуддин Сахибу, который не сказал ни одного плохого слова в адрес обетованного Мессии, мир ему. И он сказал Маулви Мухаммад Хусейну Баталви: «Я не положу ни одного кирпича в этот замок неверия, который вы строите. Это вы, знающие, делаете это». И Маулви Мухаммад Хусейн Баталви, отчаявшись в нем, уехал ни с чем. Я любил Мунчи Абдуллу Санори Сахиба, который был искренним слугой обетованного Мессии, мир ему, и о котором он написал очень хорошие слова в одной из своих книг. В это время, когда продолжалось судебное дело против меня, Маулви Абдулла Санори Сахиб Абдулхак Сахиб посоветовали мне поехать в Кадиан к обетованному Мессии, мир ему. И в то время, когда я шел из Батала в Кадиан, каждый, с кем я встречался, отговаривал меня идти в Кадиан и говорил очень плохие слова против обетованного Мессии, мир ему. Все они говорили, что богословы называют его кафиром, неверующим, и говорили, что если ты пойдешь туда, то тоже станешь кафиром, неверующим. Я отвечал им всем: я уже пришел сюда, и если Мирза Сахиб правдив, то по благословению Аллаха я нисколько не боюсь мул богословов. И в конце концов, 11 сентября 1998 года я пришел в Кадиан, солнце уже склонилось к закату, и обетованный Мессия Махди, мир ему, в это время находился на 2-м этаже мечети Мубарак. Вместе с ним были будущий первый халиф обетованного Мессии Маулви Абдул-Карим Сахиб и муфти Садык Сахиб, еще несколько сподвижников. А покойный Маулви Абдул-Кадыр Сахиб стоял около лестницы мечети Мубарак.
Он был учителем Абдухал Сахива по грамматике арабского языка, и я был знаком с ним. Он встретил меня с большой радостью и очень тепло. И я тоже очень обрадовался, когда увидел его. Он спросил меня: «Ты пришел сюда, чтобы дать обет верности обетованному Мессии?» Я сказал, что пришел для того, чтобы просить Мирзу Сахиба молиться за меня. Он спросил: «Ты боишься богословов?» Я сказал: «Нет, я не боюсь, ни ему, ни богословов». И когда я увидел лицо обетованного Мессии, мир ему, я сразу понял, что он является истинным человеком, и это лицо не может быть лицом Жолса. Повествующий пишет: «В это время солнце зашло, и к обетованному Мессии, мир ему, пришел человек, который уже несколько дней был в Кадиане. И он сказал обетованному Мессии: «Хазур, примите меня обет верности, мне уже надо уходить домой». Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Останьтесь и еще раз хорошо все обдумайте и получите ответы на все вопросы». После этого были и другие разговоры. И Абдул-Кадыр Сахиб сказал обо мне обетованному Мессии: «Хазур, этот человек тоже хочет дать вам обет верности, присягу верности». Хазур в это время сидел на каком-то возвышении, и после этих слов он встал и сказал: «Кто хочет дать обет верности мне, подойдите». Тот человек, который хотел дать обет верности, находился рядом с Хазуром, обетованным Мессией, мир ему, а я стоял рядом с лестницей, и после этих слов пошел к нему. И когда до него досталось расстояние на длину вытянутой руки, я почувствовал, что какая-то сила влечет меня к нему. Я вскрикнул и невольно сел рядом с обетованным Мессией, мир ему, и радостью протянул руку к его руке, и мы вместе с тем человеком дали обет верности обетованного Мессии, мир ему. И после этого я попросил его молиться за меня, чтобы то уголовное дело, которое было против меня, благополучно разрешилось. Хазур вознес молитву Аллаху, и после этого я остался в Кадиане еще на 10 дней. И у меня появилась такая любовь к Хазуру и Кадиану, что мне не захотелось возвращаться домой. Кадиан казался мне воплощением рая на земле. Там отовсюду слышалось вспоминание Аллаха, и не было слышно мирских разговоров. И со всех сторон раздавалось: «Саламан, Саламан, мир вам, мир вам». И все мои печали и грусти отошли. В это время несколько католических священников выдвинули против обетованного Мессии ложного обвинения. Через 10 дней я вернулся домой. После того, как я дал обет верности, мой духовный уровень значительно повысился. Я днем и ночью читал зикр, и мне совсем не хотелось спать. И если я засыпал, то сразу просыпался в большом волнении, что удаляюсь от своего любимого. Мое сердце находилось в удивительном состоянии. Мне часто казалось, что кто-то держит его в своих руках и умывает его. И эта смиренность и покорность Всевышнему Аллаху увеличивалась во мне с каждым днем. Это происходило благодаря тому вниманию, которое уделял мне обетованный Мессия, мир ему. В один из дней мне показалось, что мое сердце разрезали, и после молитвы оно было омыто, и в него вошла новая душа, Рухуль Куддус, то есть священная душа. Мое сердцетаяние было подобно состоянию беременной женщины. Я словно чувствовал в своей утробе ребенка, и мое сердце ощущало наслаждение и излучало свет. И я чувствовал, что этот свет зарождается в моей груди. Во время упоминания Всевышнего Аллаха, мой язык, ощущал такую сладость, которую никогда ранее не ощущал ни от чего другого. И читающие за мной молитву люди тоже ощущали эту сладость, и с большой радостью говорили: «Какую хорошую молитву вы прочитали». На самом деле, это мое состояние было отражением того высокого духовного состояния, в котором пребывал обетованный Мессия Махди, мир ему. И то уголовное дело, по причине которого я пришел к обетованному Мессии, мир ему, по благословению Аллаха и благодаря молитвам обетованного Мессии, мир ему, было закрыто. Но благодаря этому делу я пребывал в возвышенном духовном состоянии. И Всевышний Аллах сделал так, что я словно находился на 7-м небе и видел сам Всевышнего Аллаха. Я взял книги обетованного Мессии, мир ему, и его противников, и, сидя в одиночестве в мечеть, очень внимательно размышляя, читал и сопоставлял эти книги. Я увидел, что обетованный Мессия, мир ему, всегда приводил доводы из священного Корана. А после того, как я прочитал книгу одного из противников Мессии, то убедился тому, какие книги пишут эти так называемые алимы. С мыслями об этом я уснул, и мне было ниспослано откровение. Не удивляются они, что пришло к нему вещевающий народ. Это откровение вошло в меня подобно тому, как что-то входит прямо в трубу. И когда оно вошло в мое сердце, его стал произносить мой язык. И мне было дано понять, что алимы богословы являются тем народом, которые в то время, когда к ним пришел увещевающий народ, то есть пророки,
они просто выражают удивление. Все свои откровения и сны я записал и отправил обетованного Мессии, мир ему. И когда кто-то выдвигал возражения против обетованного Мессии, мир ему, передо мной сразу появлялся этот аят священного Корана, и я отвечал ему, приводя в качестве довода этот аят. Однажды ко мне пришел один богослов и сказал мне: покажи мне, в каком из аятов священного Корана по отношению к Иисусу, мир ему, использовано слово «маут», то есть «смерть». Я сказал ему: смотри, что говорит Всевышний Аллах в священном Коране, и прочитал ему аят священного Корана. И не было ни одного колена из людей книги, которые не уверовали бы в него до смерти его. Сура Ан-Ниса, аят 160. То есть любой из людей книги, читая вердикт священного Корана о том, что Иисус, мир ему, не умер в результате распятия на кресте, а умер естественной смертью, сначала поверит в то, что Иисус, мир ему, не умер на кресте и не был убит, а после этого начинает верить, что Иисус, мир ему, умер естественной смертью. В этом аяте выражений, которые не уверовали бы в него, указывает на часть 158 аята Корана, но не убили они его и не распяли его. И это является сказательством его Иисуса, мир ему, естественной смерти. И об этом он, Иисус, сам будет свидетельствовать, что он не умер в результате распятия на кресте и не был убит, а умер естественной смертью. И когда этот богослов услышал его, он быстро ушел. После этого большинство жителей деревни приняли Ахмадият, но затем в результате угроз и заблуждений и богословов, некоторые из них отошли от Ахмадията. Следующее повествование передал нам Хазрат Мадад Хан Сахиб, да будет доволен им Аллах, который был финансовым инспектором в Кадиане. Он был родом из Кашмира и дал обет верности в 1896 году, а увидел обетованного Мессии в 1904 году. Он пишет: «О мой любимый Аллах, я начинаю писать о событиях из жизни твоего посланника, благослови меня в этом деле. Я не позволю себе написать никакой фальши и лжи. Однажды, когда в 1904 году против обетованного Мессии, мир ему, было возбуждено уголовное дело Карамдина, и это дело рассматривал судья Чандулал в Нурдашпуре, с нашей стороны адвокатом был Хваджа Камалуддин Сахиб. А интересы от уважаемого Карамдина Сахиба представляли Маурадж и Наби Бахш. Я, смиренный раб Аллаха, Саед Ахмад Нур Сахиб, Хафиз Ахмад Али Сахиб, мы все вместе погружили большое число книг на повозку Кадиане и принесли их в округ Гурдашпур. И я увидел, что доктор Мухаммад Исмаил Сахиб Карниявале находится в состоянии сильного волнения. Я спросил его, почему он так сильно взволнован. И он ответил: брат мой, я слышал, что они уже приняли решение отправить Хазура, обетованного Мессии, в тюрьму хотя бы на 5 минут. И судья Чандулял уже твердо решил это, и мне сообщил об этом один офицер. Я спросил его, что же теперь вы намереваетесь делать? Надо предупредить Хазура, обетованного Мессии, чтобы он не приезжал в Гурдашпур и представил медицинскую справку в качестве причины отсутствия. И если даже на нее придется потратить 1100 рупий, я дам на это деньги. Я спросил его: Хазур должен получить фиктивную справку? Доктор Сахиб сказал: уважаемый брат мой, тот, кто сообщит об этом Хазуру, обетованному Мессии, сделает благое дело. Я спросил его: это надо сделать прямо сейчас? И он сказал: да. Я сказал: дайте мне светильник, и я прямо сейчас поеду в Кадиан. По пути ко мне присоединились шейх Хамад Али Сахиб и Мунши Абдулгани Сахиб. И мы в 2 часа ночи подъехали к мечети Мубарак. Когда вышел обетованный Мессия, мир ему, я сказал ему саляму алейкум и сказал, что доктор Сахиб очень сильно волнуется и просил передать вам это сообщение. Хазур, обетованный Мессия, Махди, мир ему, сказал: у меня было намерение получить медицинскую справку, потому что у меня вправду было головокружение. Но сейчас я обязательно поеду в Гурдашпур, и там пойду на прием к врачу. И не надо волноваться. А потом он зашел к себе в дом и вынес мне одеяло, и лег спать. А обетованный Мессия, мир ему, поехал в Гурдашпур. Когда я проснулся, я тоже хотел поехать в Гурдашпур, но мне сказали: тебе сейчас не надо ехать, потому что обетованный Мессия, мир ему, уже доехал. Но я пешком пошел в Гурдашпур, когда же об этом узнал впоследствии обетованный Мессия, мир ему, он сказал, что надо было организовать для меня повозку. В пути я почувствовал себя очень плохо, и у меня поднялась температура. Люди правильно говорили, что мне не надо ехать, потому что я не привык к таким тяжелым испытаниям. Но в конце концов я дошел до Гурдашпура, и когда вошел в ворота дома, где остановился обетованный Мессия, мир ему, я услышал его голос: Мадад Хана Сахиба привезли на повозке или еще нет? Когда я услышал этот голос, я словно проснулся. И когда я вошел во двор дома, кто-то сказал: Хазур, Мадад Хан пришел. Я подошел к Хазуру, обетованному Мессии, и сказал ему саляму алейкум.
Хазур взял меня за руку и сказал: «Джазак Аллах». Он сказал: «Это очень смелый человек. Он уже 3-й раз проделал путь между Кадианом и Гурдашпуром». И Хазур до тех пор держал в своей руке мою руку, пока все мое волнение, усталость и сонливость и температура не ушли от меня. До этого я вообще не хотел ни с кем общаться. Но когда посланник Всевышнего Аллаха коснулся моей руки своей благословенной рукой, вся моя усталость исчезла, и мое тело обрело бодрость. Что произошло со мной? Это является чудом Хазура обетованного Мессии, мир ему. Я могу согласиться с тем, что голод и жажда исчезают от радости, но и усталость и сон исчезнет только от прикосновения благословенной руки Хазура. И если это не чудо Хазура обетованного Мессии, мир ему, то что это? Я был словно мертвый, но Хазур обетованный Мессией Махди не выпускал мои руки до тех пор, пока вся моя усталость и боль не исчезли. До этого благословенного прикосновения мое тело было твердым, как камень. Мне было очень трудно и больно двигаться, и, по-моему, то, что произошло, и является так называемым оживлением мертвых. И после этого обетованный Мессией Махди, мир ему, сказал: «Принесите еду», и я поел вместе с ним. И это было особой милостью и благословением Хазура. У меня всегда было желание, чтобы Хазур произнес мое имя и лично узнал меня. इसी तरह मैं भी ये आवाज़ सुनकर जाग उठा। जब मैं सैन में पहुंचा तो किसी दोस्त ने आवाज़ दी कि हजूर मदद खान आ गया है। मैंने भी जाकर हजूर को अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ किया। हजूर ने झट अपना दस्ते मुबारक आगे किया, मेरे हाथ को पकड़कर फरमाने लगे: जज़ाकल्लाह, ये बहुत ही बड़े बहादुर हैं। ये इनका तीसरा चक्कर है कादियान और गुरदासपुर के दरमियान। हजूर मेरा हाथ अपने हाथ मुबारक में यहाँ तक पकड़ा था, मुझे महसूस हुआ कि गोया मैं गुरदासपुर से कभी कादियान। В своей проповеди 5-й халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад говорит: «Я уже передавал вам повествование уважаемых людей 1 или 2 раза. И потомки этих уважаемых людей, которые среди нас, должны помнить о том, насколько благодетельными были их предки. И в это наше время у многих людей нет той силы и смелости, чтобы признать и принять истину так, как это сделали эти уважаемые и почтенные люди. Потомки этих уважаемых людей должны много молиться за них. Они должны молиться за развитие и укрепление своей веры. Беря с них пример, мы должны следовать по их стопам в том, как они стремились упрочить свою связь с обетованным Мессией имамом Махди, мир ему». Они были малознающими, малограмотными людьми, говорит Хазур, но они стремились утолить свою жажду знаний и жажду духовности. И они утолили эту жажду и доказали свою сильную любовь к обетованному Мессии имаму Махди, мир ему. मेरी कोशिश होती थी कि हजूर मेरा नाम किस तरह हजूर के मुंह पर चढ़ जाए और हजूर मेरा नाम लें। Я рассказал вам о том, как они установили прочную связь со Всевышним Аллахом на основе приведенных повествований, говорит Хазур Хазрат Мирза Масрур Ахмад, 5-й халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины. Таким образом, говорит Хазур, мы обязаны сохранить эти высокие образцы любви и преданности и передать их последующим поколениям. बस इन बुजुर्गों की नस्लों को बहुत ज़्यादा अपने बुजुर्गों के लिए दुआएं भी करनी चाहिए और फिर साथ ही अपने ईमान की तरक्की और इस्तिकामत के लिए भी दुआएं करनी चाहिए। इन बुजुर्गों के नमूनों पर उनके नक्शे कदम को पर चलने की उनके जो ताल्लुक़ था हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसको सामने रखते हुए उन नमूनों पर चलने की हमेशा कोशिश करनी चाहिए। और अपने वो लोग ऐसे थे जिनमें से बाज़ में इल्म की कमी भी थी, लेकिन इल्मी और रूहानी प्यास बुझाने के लिए एक तड़प रखते थे वो लोग, जो उन्होंने बुझाई और एक सच्चे आशिक साबित हुए।
और इसी तरह उन्होंने अल्लाह ताला से भी ताल्लुक़ पैदा किया, जैसा कि बाज़ वाक़यात में। Пусть же Всевышний Аллах, говорит Хазур, даст нам возможность и способность, чтобы мы ради Всевышнего Аллаха сохранили подобные образцы преданности и любви. अल्लाह ताला की खातिर Аминь. मोहब्बत और वफ़ा के इन नमूनों को कायम रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादुल्लाह रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम।